Сегодня такая ясная погода. Птички поют. Прям хорошо на улице. Утро у нас начинается так. Если Кирилл не попылесосит сам, у него будет плохое настроение. Друзья, сегодня у нас такая красота, как, впрочем, и всегда, но сегодня настолько блестит снег. Вроде не так холодно, где-то -8. Снежок сухой, и он прям снежинками ложится. Это такая красота неимоверная, это просто не передать. Если вы здесь увидите, снежинки, они прям маленькие снежиночки такие, они прям видно. Видите, какая красота? Я такое только в сказках видела. Всем доброго дня желаю. Вот у нас сегодня шикарная погодка опять. На улице где-то -1, может быть. Может даже плюсовая. Вот здесь на крыше образовалась такая шапка. Прям огромная. Вот. Так-то все идет у нас хорошо. Сегодня начну штукатурить откосы. Вот, кстати, приобрел себе новый скребок. Как? Купил у Михалыча. Так как тот сломался, хорошо мне Олеся подсказала, чтобы чек не выкидывал. Вот, поменял его. Штукатурить будем ротбандом. Вот, тоже все закупили и взял гипсокартон. Будем делать короба на инсталляции. Вот такие сейчас ближайшие у нас планы. И начинаем работать. Сейчас я подготавливаю откосы для штукатурки. И вот здесь такой вот момент есть, получается. Ну, срезаю сейчас пену эту лишнюю, которая, чтобы вровень была. И вот рукой здесь вот момент, вот прям чувствую, что отсюда вот тянет. И тянет не соком, а именно с вот этих щелей, где не пропенено. Вот. Ну, где меньше, где больше, а вот здесь вот прям вроде и дырочка не особо такая большая. Ну, прям оттуда дует. И это сейчас у нас на улице, ну, -2, может быть, +2. Ощущается. Так что надо всегда смотреть. Ну, я сейчас это, конечно, чуть вырежу и пропеню нормально, чтобы это было. Просто рабочие бы, ну, они бы ничего не сделали, они бы замазали, мне кажется, и все. Но лучше пропенить. И, ну, в многих местах такое есть, что именно дует как будто между пеноплексом и кирпичом. Здесь. Вот так это все на сегодня выглядит. Вот. Косы заштукатурены. Даже сохнут потихоньку. Но этот контур я выключил. Он не работает. Хотя чуть-чуть теплый. Заштукатурили. Все потихоньку преображается. Вот это радует. Завтра еще забетонируется подоконниками. Вот сегодня занялись наконец-то своей работой, как уже без посредников. Начали делать короба под инсталляцию.
хотел вам показать, и не хватило материала, сейчас поеду закуплю. И потом итог покажу. Мы, конечно, не специалисты все, но вот собрались, кто что-то потихоньку, каждый что-то знает. И как-то получается. Сегодня у нас вот такой насыщенный день. Машину загрузил по полной здесь. И плитку вот дозабрал. Еще один раз заказывали. И сантехнику все. Получилась вот полная машина. Но место, если бы еще надо было, еще бы нашли. Уже вид преображается. Солнце сильно светит, что-то камера не передает. Вот. Сейчас осталось залить подоконники. Здесь я еще сам немножко нахимичил, чтобы здесь очень большой было расстояние большое. Мы окно подняли немножко выше, чтобы кухонная плита пришла, ну, под окно. Из-за этого пришлось его чуть выше поднять. И тем самым образовалось большое расстояние. Ну, вот так. Пеноплексом заткнул эти дыры. И нормально. Тоже уже все готово. И здесь также. Инсталляцию вчера установили. Трубу я еще утеплю стекловатой, чтобы она не потела. Ну или пеной залью ее. Инсталляция тоже готова, надо ее обшить теперь. И также двери. На шуруп наступил, споткнулся. Ну и большой санузел. Вот. Еще здесь химичим. С много коробов получается. Вот, Вовчик работает. Помощник третий. Переделываем теперь из-за него все. Таня напридумывала здесь ниш всяких много, вот теперь пытаемся это как-то. Привет. Ну вот, друзья, на сегодня мы закончили работу. В принципе, нормально продвинулись. Считаю, хорошо. Ниши все сделали, осталось вон там только в углу, еще над ванной. И можно будет зашиваться. Ну, естественно, опять утеплить трубу здесь тоже так же. Выпустить свет, подсветку. И нормально. Так это выглядит у нас. Может быть, не так, как нужно, но зато не так, как правильно, скажу так. Ну, своими силами, как смогли. Вроде нормально. Главное, стабильно и ровно. Вот такая красота. Вот это горка, да? Вот это горка, говорю. Шапку завяжи, Аделинка. Давай. Мы приехали сейчас на дом. Потом поедем в деревню в гости. Погодка, как всегда, супер. Солнышко яркое.
Каркас мы сделали. Сейчас зашьемся на второй слой. И можно будет... Еще надо мне 2 штуки построить для ванны, вокруг ванны. Вчера промучились трубой. Здесь вот труба идет наверх. Что-то она сильно, прям конденсат так пускала. Обмотал ее ватой, стекловатой. Думал утеплить. Сегодня утром пришел. Стекловата прям мокрая, почти насквозь. Вот убрал ее и решил ее просто запенить. Ну как, другого выхода не видел. Вот ее полностью запенил. Прям толстым слоем. Ну посмотрим. Конденсат, скорее всего, она так сильно потеет, потому что септик еще не запущен. Надеюсь на это, что потом такого не будет. Ну а в принципе, вот так это прям выглядит. У нас сегодня еще помощники. Вон они. Да? Мы поехали. Такие дела, поехали уже? Да, возьмешь его, запакуем машину. Да. Все. Такие вот дела у нас. Так, это вот такую подставочку сварили. Она получится 40 сантиметров до стекла. Будет камин высотой стоять. Сейчас ее обработают. Подкрасят. Будет супер. Краска, которая прочно используется, 1000 градусов, потому что от каминной топки идет нагрев, и, соответственно, использовать краску, которая красит отставку 1000-градусную. Угу. Там тоже отверстие подготовили. Это вот сам дымоход. Как я понимаю, вот эта широкая часть выходит уже в кровле. Наверх. 200-й. Так, ну а я, пожалуй, продолжу здесь. Вот. Мне нужно сейчас ванну установить, поставить ее на месте, сделать еще 2 корба. И здесь лючок, чтобы подлазить. Ни разу еще ванну, конечно, не собирал. Посмотрим, как получится. Мне кажется, так. Главное начать, а там дальше как додумается. Ну вот мы вчера добили. Осталось еще закрыть вот эти проемы и все, и готово. Вот он, первый наш огонь. Так, мы в деревне на шашлыках. Леша, куда вы поехали? Вот так. Леша, отойди. Ну они... Куда ты? Не, ну он не поднимет тогда его. За шторку держишь. Улетит назад теперь. Ой-ой-ой. А вы сделайте машину. Чего вы как на лошадке? Это мы на машине есть. И снова мы в деревне. Да, весня уехали. Вот так и живут. Кто первый домой придет? Все, покатались дети, называется. Я первый. Сначала В сторону, Лешка.
Нормально, да? Главное, дети довольны, да? Да, вообще что-то. Быстро ездит. Че, Адалина, классно было? А? Быстро, да? Ну. Хочу еще. И никто не запыхивается бегать с саньками. Мы тут гоняли конкретно, да, запутали. Здесь он заворачивает плохо. Ну да. Просто он резкий сильно. Не торопись, стой, подожди, сядет. Смотри, дочка. Чуть-чуть делай, чуть-чуть, не сильно. Очканул, Вадим за Инстаграм аж запрыгнул. Вадим убежал. Сейчас она поймет газульку, Ну как да, работает да. и попрет. Леша, уйди, уйди. Леш, ты что стоишь на дороге? Я глухой. Да. Как глухой. Стой! Лёша, давай, ладно, потихоньку. Потихоньку, потихоньку. Не успел, Лешка. Не объяснили как. Не объяснили, он нажал и ушел. Ну, Вадим там разберется. Че, вообще нравится тебе, да? Понравилось? Ага. За рулем лучше? Ну все, теперь будете меняться по очереди Ага. за рулем. Хочу тоже такой купить. Не тормозит. Она не тормозит. Я обалдел. Что ты? Нет, прям на лицо. Я обалдел. Нет. Нет. Давай только подожди, чтобы все уселись, потом только стартуй. Вадим, ты до этого начал ехать, Леша еще не уселся. Всегда ждите, садись. Лёша, тоже, дай фотографию. Вот она, деревня. Смотри, аккуратно, аккуратно. Аделина. А что, они